Канал вокруг обанкротившегося банка Михайловский продолжает набирать обороты. Практически каждый день вкладчики устраивают митинги возле КМДА и Кабинета министров, пикетируют Нацбанк, администрацию президента и фонд гарантирования вкладчиков. Они внимательно следят за всеми судовыми заседаниями, цепляют за любую возможность, каким бы то ни было образом вернуть свои деньги. Так недавняя акция протеста состоялась прямо в зале суда, где адвокаты осужденного бывшего главы правления Михайловского Игоря Дорошенко хотели изменить меру пресечения. У задовольного попытания заказника граждан про за запину заклад застосован до педозрювания завершенного приложения номера содержания 558. Петру учения тысяч на сроку с дремами предваривают у нас событий заказание Пильмов. И пока по этому делу идут судовые разбирательства, нашим журналистам стали известны новые факты связи менеджмента банка Михайловский с фирмами, которые сейчас отстаивают свое право на владение кредитным портфелем. Детали смотрите далее. Клиентов этого банка обманули дважды. Мы доверяем банкам. Мы так привыкли, что если мы пришли до банку, который дает э -э -э, рекламу у ЗМИ, до речи, есть национальный банк, который надав лицензию. Когда заявили о надежности их вложений и когда предложили вкладывать деньги на более выгодных условиях. Люди, которые выдавали ну, банк Михайловский, под эти экзотичные, я назову, депозиты, которые связаны с нами, они, ну, велика, наверное, что деньги не отримают. Потому что там с самого початку было понятно, что эти депозиты под гарантию фонд гарантирования вкладов не подпадают. Вкладчикам предлагали оформить депозиты, которые не облагаются налогами. При оформлении депозита вкладчик платит с прибыли от суммы вклада обязательных 17%. То есть если вы кладете 100 тысяч по 20% годовых, то 3400 будет сбор. Вкладчикам банка Михайловский предлагали эти 17% не платить. Люди клали деньги в банк, а банк затем переодалживал эти деньги специальной финансовой компании, которая выдавала кредиты и получала прибыль. Всему банку продавала заместь банковских депозитов, инвестиционные продукты. За день до банкротства банка Михайловский деньги со счетов финансовых компаний вернулись на счета вкладчиков и таким образом попали под гарантии фонда гарантирования вкладов. Менеджеры банков не предупреждали вкладчиков о том, что эти договора являются какие-то особые и не попадают по фонд гарантирования вклада. Не менее интересная история и с заемщиками Михайловского. Січня 2016 року так ми чоловіком оформили споживчий кредит на придбання дивану. І е, кризний договір нас кредитував саме Банк Михайлівський. Е, нам було за графіком розписано е, чергові платежі, що ми робили. Тепер кредити потрібно платити якоїсь страничної компанії. Десь наприкінці травня, на початку червня, е, звичайним листом надійшло повідомлення, що, начебто, між «Банк Михайлівський та товариством ФК Плеяда укладено договір факторингу. ВГФЛ утверждають, що вносити погашення потрібно на реквізити банка Михайлівський». Мені щодня э, йдуть дзвінки, і авто з банку Михайлівський наголошую, що єдиним позичальником є банк Михайлівський, і договір факторингу визнаний нікчемним. Як так могло случиться, ми виясняли у фонду. Йдеться про майже 111 тисяч договорів балансовою вартістю понад 682 мільйони гривень. Утім, продано портфель було за значно нижчою ціною. Договір факторингу, укладений між «Банк Михайлівський та ТОВ фінансова компанія Плеяда 30 травня 2016 року був визнаний нікчемним. Но эти громкие заявления никак не помогают людям, которые оформили кредит. Женщине поступают угрожающие звонки и смс от ФК Фагор о том, что платить нужно им. Він починає мене просто крити матом відверто. З погрозами, каже, хочу гей набитиму морду, але це все було нецензурно мовою. А і каже, їдь додому, дому. Мені вже на ти, каже, ми тебе там будемо чекати. Из-за схемных операций руководства банка Михайловский вышло так, что убытки от банкротства банка в размере миллиардов гривен легли на плечи государства. А живые деньги оказались в неких финансовых компаниях, которые, по слухам, контролирует бывший глава правления Михайловского Игорь Дорошенко. По подозрению в разворовывании 870 миллионов гривен Шевченковский суд приговорил его к двум месяцам ареста с возможностью внести залог в размере 138 миллионов гривен. Адвокаты Дорошенко всячески пытаются вытащить осужденного экс-главу на свободу, но пока безуспешно. Шевченковский районный суд отказал в изменении меры пресечения. За в задоволении поведания заказника Кравца про измененную запрещенную закладку, до подозрением Дорошенко номера 558 2 на 40, варху, на за А вкладчики, не пропуская ни одного заседания, надеются получить хоть какие-то ответы. Ручки, люди в вообще, а Но все вопросы активистов сразу же пресекает адвокат Дорошенко. И все, что было возможно сделать, сделано. А тем временем секретным материалом стали известны новые доказательства связи менеджмента Михайловского с фирмами, которые сейчас отстаивают свое право на владение кредитным портфелем. Есть тесный связок между колышним менеджментом э, банку Михайловский, в особе Матроса и в особе Дорошенко, и э, лыхмус Это Дмитрій. Он, як зайомщик Михайловського, став третьей стороною в судебных процесах між фондом Михайловским і фінансовими компаніями. Там в матеріалах справи знаходився лист з Укрпошти про те, що матеріали справи, які надсилались э, господарським судом від імені Плеяди отримала лихмус. Якраз Боржниками в банку Михайлівського в банку Михайлівських якраз і займалася структура, яка по факту підпорядковувалась пані Лихмус. Ізучив дане госреєстра секретні матеріали, начали розбиратися, хто така Крістіна Лихмус і як вона зв'язана з Михайловським. Лихмус Кристина – учредитель ООО «Основа Групп Компаний», которая в свою очередь является основателем розничного коллекторского агентства. Руководит работой агентства Евгений Матрос, экс-начальник департамента риск-менеджмента Банка Михайловский. И именно Матрос подписывал сообщение, которое присылали заемщикам о переуступке кредитного портфеля Михайловского. Помимо этого, Матрос руководил розничным бюро кредитных историй одним из основателей, которого является Игорь Дорошенко – мы связались с той самой Кристиной Лихмус. Добрый день, это Лихмус Христина? А с кем я общаюсь? Это корреспондент 1 плюс один с вами общается. Женщина сказала, что никакого письма не получала и отношения к этому не имеет. Скажи, пожалуйста, какие вы имеете отношения к финансовой компании Плеяда? Никакого. Но при этом очень интересовалась, откуда мы взяли такую информацию. Вы отримували лист 5 липня на имя секретные материалы продолжают следить за этой ситуацией и настоятельно рекомендуют правоохранительным органам принять во внимание обнародованную информацию.